В календаре приведено следующее стихотворение. «Осовелых лесов золотая орда, рано выпала я из гнезда, если плохо росла и слаба, по делам, маршируй у земли с перебитым крылом, но учти, осмотрев все вокруг от и до, не поймешь, как другие свивают гнездо, вместо веточек стройки не свяжешь концов, и весь лес и все жители вместо птенцов, не умеешь охотиться, бродишь вокруг, не умеешь брать крошки из сетчатых рук, только слышишь, сердечно вздыхают леса, и растет зверобой, и крадется леса. А мои дела, будто вобла в облаке проплыла, а мои слова васильковый срез, не смотри на них, унеси их в лес, чтобы их остатки земля спасла, чтобы ими тень моя заросла, и меня, как маленький уголек, всем морозом выживший поперек, схорони в ячейке на самом дне, первый ключ себе, а второго нет. А замерзнешь, будет огонь остер. Не жалей меня, подложи костер. Молоко мое кислое, будущий сыр. Будет день, и тебя примостят на весы. Скажут, ты привозной, скажут, ты пармезан. В мышеловку давай, полезай. Но покуда минуло, скисай до поры, игнорируй цепочек дверных кандалы. Пусть гремят тут и там, пусть гремят тут и там. Это просто здесь чудится, вам Мандельштам. Просто галочка ты, на которую 100 обезличенных ластиков в сером пальто. Просто бабочка крыльев, где крылья в концы. Вся страна на фундаменте, чьей-то пыльцы. Тихо-тихо, а завтра что? Тихо. А то продолжаем глядеть в ледяное ничто.